14 листопада 2013 року в Апостолівському центрі підготовки та перепідготовки робітничих кадрів відбувся доброчинний ярмарок, присвячений Дню працівників агропромислового комплексу. На вирученні від ярмарку кошти було придбано подарунки для дітей реабілітаційного центру. Вихованці нашого навчального закладу підготували цікаву розважальну програму із загадками, конкурсами, співами та танцями. день светлей. От улыбки в небе радуга проснется, Поделись улыбкой своей, И она к тебе не раз еще вернется. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, И кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, Ну а дружба начинается с улыбки. С голубого Начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. От улыбки солнечной одной перестанет плакать самый грустный дождик. Добрый лес простится с тишиной и захлопает в зеленые ладоши. Когда наверняка вдруг запляшут облака И кузнечик запиликает на скрипке С голубого ручейка начинается река Ну а дружба начинается с улыбки С голубого ручейка начинается река Ну а дружба начинается с улыбки От улыбки станет всем теплей И слону, и даже маленькой будто лампочки включаются улыбки И тогда наверняка вдруг запляшут облака И кузнечик запиликает на скрипке С голубого ручейка начинается река Ну а дружба начинается с улыбки С голубого ручейка начинается река Ну а дружба начинается с улыбки